Каждое поколение считает, что понимает Вселенную, пока не появляется нечто, доказывающее, насколько мало мы на самом деле знаем. И на этот раз этим «нечто» стал 3i/Atlas. Он возник из ниоткуда, блуждающая искра в пустоте между звездами, несущаяся к нашей Солнечной системе с невозможной скоростью. Когда в июле его впервые заметили, астрономы решили, что это просто еще одно тусклое пятнышко света. Но потом он начал меняться. Теперь 3i/Atlas движется быстрее, всего быстрее, чем что-либо из зафиксированного нами ранее, почти 68 км/с, устремляясь к Солнцу с точностью, которая кажется почти намеренной. Он светится ярче, чем должен, излучая жутковатое зеленое свечение, которое не укладывается ни в одну известную нам химическую модель. И как раз когда наши телескопы попытались вырвать у него тайны, произошло нечто невероятное. Марс, а не Земля, стал нашим единственным глазом в небе. С поверхности Марса ровер НАСА Персернс запечатлел загадочную световую полосу, пересекающую красный горизонт, полосу, идеально совпадающую с траекторией 3i/Atlas. Мимолетный миг, но он изменил все. Впервые мы, возможно, наблюдали в реальном времени, как межзвездный гость взаимодействует с нашей Солнечной системой. И теперь, когда он мчится к ближайшей точке сближения, перигелию, 29-31 октября, вопрос, который мучает астрономов всего мира, звучит так: что произойдет, когда нечто, нерожденное в нашей системе, столкнется со всей яростью нашей звезды? Одни говорят, сгорит и исчезнет. Другие шепчут, что оно может проснуться. Когда телескопы всего мира нацелились на 3i/Atlas, одна истина стала неопровержимой. Это был немедленный, дрейфующий гость из пустоты. Он несся к сердцу нашей Солнечной системы со скоростью, которую мало кто мог даже осознать. Двигаясь почти со скоростью 60 км/с и продолжая ускоряться, 3i/Atlas стал самым быстрым известным межзвездным объектом в истории наблюдений. К началу октября он уже пересек рубеж в 2 астрономические единицы, расстояние, на котором солнечное излучение начинает менять химию приближающихся комет. Но этот вел себя не как комета. Его скорость росла без характерных выбросов газа и пыли, которые обычно толкают естественное тело вперед. Ускорение было плавным, постоянным и пугающе стабильным, почти как управляемый маневр. По расчетам ученых, в период с 29 по 31 октября 3i/Atlas достигнет перигелия, точки максимального сближения с Солнцем, на расстоянии всего 0,36 ара-е, то есть чуть более 50 миллионов километров. В этот момент его скорость превысит 68 км/с, достаточно, чтобы долететь от Земли до Луны менее чем за 7 минут. Но не только скорость была загадкой. По мере погружения в солнечную печь яркость объекта продолжала расти, причем совсем не так, как предсказывали модели. Обычно яркость комет изменяется предсказуемо, лед испаряется, газовые струи рассеивают солнечный свет. У 3i/Atlas же светимость росла слишком быстро, далеко за пределами стандартных расчетов. Он не просто отражал свет, он на него реагировал. Для астрофизиков это стало новой задачей. Если не сублимация, то что же вызывало изменения? Кто-то предположил наличие экзотических соединений, способных улавливать и переизлучать энергию совершенно новым способом. Другие выдвинули более радикальную гипотезу: 3i/Atlas переживает внутреннюю перестройку, некую термическую активацию, противоречащую поведению обычных комет. Какова бы ни была причина, факт оставался неизменным, объект не замедлялся. Напротив, чем ближе он подходил к Солнцу, тем идеальнее становилась его траектория. Никаких признаков фрагментации, никаких отклонений от солнечного ветра, никакого хаотичного вращения, только безупречный, почти математический спуск. Каждый день приближал момент истины. Выдержит ли он смертельный жар Солнца? Развалится ли, как обычная комета, или устоит, как твердое инозвездное ядро, закаленное в горниле другой звезды? Пока ученые могли только наблюдать. Потому что если 3i/Atlas каким-то образом переживет огненную встречу, это будет означать, что перед нами не хрупкий гость, а нечто, созданное для выносливости, нечто, способное пересекать границы между звездами и оставаться целым.
И по мере приближения эта возможность уже не казалась домыслом. Она казалась обратным отсчетом. По мере того, как 3I/Atlas продолжал свое головокружительное погружение к Солнцу, произошло нечто удивительное. Геометрия Солнечной системы сложилась так, что Марс оказался прямо на линии наблюдения. Это было настолько точное и астрономически редкое совпадение, что ученые начали называть его «марсианским окном». 3 октября 3I/Atlas прошел в зоне видимости Красной планеты, событие, случающееся раз в жизни, с Земли объект уже было трудно разглядеть, и его свет поглощала нарастающая солнечная засветка. Но с Марса обзор был идеальным. Казалось, космос специально подарил человечеству второй шанс и новую точку обзора именно тогда, когда наша планета ослепла. Все приборы на орбите Марса и на его поверхности ожили с новой целью. Mars Reconnaissance Orbiter, Maven, ExoMars Trace Gas Orbiter и даже китайский Tianwen-1 были перенацелены на изучение гостя, пересекающего марсианское небо. Тем временем на Земле ученые затаили дыхание, ожидая потока данных через десятки миллионов километров космоса, но самое потрясающее изображение пришло не с орбиты, а с поверхности. Во время 9-минутной экспозиции ровер Perseverance, неподвижно стоявший в кратере Джейзера, запечатлел невозможное — яркую диагональную полосу, пересекающую тонкую марсианскую атмосферу. Полоса была недвусмысленной. Это был не метеор, не спутник и не артефакт камеры. Это был 3I/Atlas в реальном времени на небе другой планеты. Это изображение, полученное с поверхности Марса, позже назовут марсианским свидетелем. Оно стало первым в истории случаем, когда межзвездный объект сфотографировали не с Земли, а с другого мира. Для ученых это был глубокий момент, буквальная смена перспективы, подчеркивающая, как далеко протянулась рука человечества. Последовавшие данные только углубили загадку. Уровень яркости, зафиксированный с орбиты, оказался намного выше ожидаемого даже с учетом более тонкой атмосферы Марса и меньших солнечных помех. 3I/Atlas светился с внутренней постоянностью. Его кривая блеска была гладкой и неизменной, что указывало, источник света — не просто отраженный солнечный свет. Работало что-то еще, возможно, неизвестный вид излучения энергии или плазменное взаимодействие. Тем временем европейский Марс-экспресс зафиксировал слабые возмущения в местном магнитном поле, намекающие на выброс заряженных частиц. При этом видимых струй или дегазации обнаружено не было. Объект вел себя как комета без хвоста, тело, взаимодействующее с солнечным излучением, но скрывающее свои реакции под цельной оболочкой. Целыми неделями Марс оставался единственной обзорной площадкой человечества. Когда Земля зашла за Солнце, явление, называемое верхним соединением, прямые наблюдения с нашей планеты стали невозможны. Казалось, Вселенная опустила занавес, оставив лишь наших роботизированных посланников свидетелями разворачивающейся тайны. И вот с расстояния в десятки миллионов миль, пока люди на Земле не могли видеть, наши аппараты на Марсе стали нашими глазами и ушами. Они наблюдали, как межзвездный путешественник бесшумно скользит по пустоте, озаряя марсианское небо сиянием, которое наука могла измерить, но пока не могла объяснить. Это было отрезвляющее напоминание, что иногда, даже в погоне за знанием, нам приходится полагаться на другие миры, чтобы лучше понять свой собственный. Ведь пока Земля была ослеплена Солнцем, Марс смотрел прямо в неизвестность и увидел то, чего не должно было быть. Впервые за многие десятилетия научный мир действовал как единое целое. Как только 3I/Atlas раскрыл свою траекторию и скорость, произошло невероятное, разделявшие страны, агентства и институты барьеры словно испарились в одночасье. Загадка была слишком велика и слишком важна, чтобы какая-либо одна страна могла присвоить ее себе. От Пасадены до Пекина, от Парижа до Дубая обсерватории и центры управления полетами синхронизировались в реальном времени, образовав так называемую межпланетную наблюдательную сеть, совместные усилия по слежению за объектом со всех возможных ракурсов. Никогда еще столько глаз, человеческих и роботизированных, не было обращено к одной точке неба. В центре этих глобальных усилий находились уже разбросанные по Солнечной системе флоты космических аппаратов. Европейские Марс-экспресс и ExoMars Trace Gas Orbiter первыми перенаправили приборы на гостя. За ними почти мгновенно последовали Mars Reconnaissance Orbiter, Maven и китайский Tianwen-1. Даже зонд Hope присоединился, сделав эту кампанию одной из самых многонациональных научных коллабораций в истории человечества. У каждой миссии была своя роль. MRO обеспечивал сверхточные данные о положении и ускорении объекта при пролете мимо Марса.
Мейверн изучал энергичные частицы в его следе. Trace Gas Orbiter ESA занимался спектральным анализом в поисках химических подписей, способных раскрыть истинную природу гостя. Тем временем на Земле радиотелескопы Альма, Green Bank и Very Large Ray образовали синхронизированную цепочку наблюдений, чтобы не потерять ни секунды данных. Сотрудничество вышло за рамки простого обмена информацией. Оно стало символом, напоминанием, что жажда знания выше границ, политики и языков. Впервые не было секретных данных и закрытых научных хранилищ. Каждое открытие публиковалось открыто почти в реальном времени. Ученые сравнивали записи через континенты, совместно калибровали приборы и обсуждали теории не как конкуренты, а как товарищи по команде перед лицом безграничной неизвестности. Именно на этих совместных сессиях начали проявляться первые настоящие закономерности. Совокупные данные подтвердили, светимость 3S Atlas растет экспоненциально, опережая все известные физические модели. Его энергетический выход был плавный, а не хаотичный, как у кометных вспышек, и одинаков во всех длинах волн. Будь то инфракрасные наблюдения телескопа Джеймса Уэбба или ультрафиолетовые данные Мейверн, результаты совпадали. Для астрофизиков такая симметрия была пугающей. Природные явления почти никогда не ведут себя с подобной точностью. Так ведут себя только искусственные системы. И хотя никто не решался произнести это вслух, мысль тихо прокрадывалась в каждый отчет и ночной разговор. А что, если это не просто физика, а цель? Тем не менее, официальные заявления оставались осторожными. НАСА назвала 3I/Atlas редкой возможностью проверить пределы кометной физики. ESA объявила его вызовом нашему пониманию межзвездной динамики, а Китайское национальное космическое управление просто назвало его «учителем со звезд». Для молодого поколения ученых, многие из которых выросли, наблюдая соперничество стран в космической гонке, эта солидарность была почти эмоциональной. Казалось, написал один исследователь, будто вся планета затаила дыхание вместе, не как враги или соперники, а как ученики, ждущие следующего урока от Вселенной. И, возможно, в этом и был главный триумф 3I/Atlas, не в данных, которые он нам прислал, а в единении, которое он пробудил. До его появления человечество было россыпью разрозненных наблюдателей среди звезд. Но после, хотя бы на краткий миг, мы стали едины. Одна планета, одно небо, одна общая тайна. Когда октябрь подходил к концу, астрономы всего мира готовились к моменту, которого одновременно ждали и боялись, перигелию 3I/Atlas, его самого близкого и самого опасного сближения с Солнцем. Именно здесь, с 29 по 31 октября, все, что человечество узнало об этом межзвездном страннике, должно было пройти самое суровое испытание. На расстоянии 0,36 астрономической единицы, чуть более 50 миллионов километров, от поверхности Солнца, 3I/Atlas входил в область космоса, где почти никакие естественные объекты не выживают в целости. Жара была достаточной, чтобы испарить камень, а магнитная турбулентность Солнца создавала непредсказуемые волны радиации, способные разорвать хрупкие кометные структуры на части. Ученые всего мира готовились к одному из трех исходов: полному распаду, мощной вспышки газа и пыли или, что казалось почти невозможным, выживанию. Когда настал решающий момент, данные хлынули с нескольких космических миссий. Скорость объекта достигла поразительных 68 км/с. Это была самая высокая скорость, когда-либо зафиксированная у межзвездного гостя вблизи Солнца. Но вместо хаотичного движения 3I/Atlas сохранял почти идеальную траекторию, словно нож, чисто рассекающий солнечный ветер. Однако именно яркость объекта по-настоящему бросала вызов здравому смыслу. Обычно кометы на подходе к перигелию испытывают быстрые, хаотичные вспышки, когда летучие вещества воспламеняются и испаряются. У 3I/Atlas же светимость росла ровно и равномерно, достигая значений, совершенно невозможных при его размере и расстоянии. Не было видно ни струй, ни выбросов газа, ни следов фрагментации, лишь интенсивное, контролируемое свечение, которое становилось все глубже по мере приближения к солнечному пеклу. Космический телескоп Джеймса Уэбба, находившийся далеко от ослепительного света Солнца, успел поймать обрывки инфракрасных данных, прежде чем потерять объект из виду. Эти данные показали, что температура объекта росла, но совсем не так, как предсказывали модели.
Вместо неконтролируемого скачка она следовала четкому градиенту, словно объект поглощал тепло и равномерно перераспределял его по всей своей поверхности. Иными словами, он адаптировался. Тем временем коронографы на борту Соха и Паркер Сауэр-Проби поймали короткие кадры самого столкновения. Объект ныряет в наружную атмосферу Солнца, тонет в плазме, но сохраняет структурную целостность. В хаотичном танце солнечных протуберанцев он оставался устойчивым, противостоя силам, которые должны были разорвать его на куски. На мгновение он даже стал ярче в точке максимального сближения, сияя зеленым угольком в море золотого огня, а потом, так же внезапно, как появился, исчез. К 1 ноября кривая блеска резко упала. Наземные обсерватории на Земле, все еще выходящие из слепой зоны, солнечной конъюнкции, отчаянно пытались вновь поймать его в поле зрения. Многие решили, что 3I Atlas погиб в пламени, испарившись в космическую пыль. Но затем произошло невозможное. Слабые сигналы начали вновь появляться с Solar Terrestrial Relations обсерваторы, стерео, из проекта ESA JUICE, которые все еще были развернуты для наблюдений после перигелия. Данные говорили о том, что объект выжил, ослабленный, но целый. Что бы ни происходило в течение тех 3 дней рядом с Солнцем, 3I Atlas совершил невозможное. Он выдержал температуру выше 1000 градусов по Цельсию, радиацию, способную сорвать атмосферу с планеты, и вышел из испытания все еще движущимся, все еще светящимся, все еще на своей траектории. Научное сообщество было в шоке. Ни один известный материал, ни естественный, ни искусственный, не должен был выдержать такого. И все же он продолжал свой путь наружу, неся на себе шрамы огненного испытания. Может быть, дело в составе. В структуре, не похожей ни на что известное в нашей системе. Или в чем-то большем. В чем-то специально созданном, чтобы выстоять там, где ничто другое не может. Для многих этот момент стал переломным. Потому что то, что пережило гнев Солнца, было не просто объектом. Это было послание, записанное языком физики, вызов самой энтропии. 3I Atlas прошел сквозь огонь и остался целым. И когда он исчез в ослепительном сиянии нашей звезды, человечество осталось смотреть в пламя, осознавая, что бы это ни было, природным или нет, оно только что переписало границы возможного в космосе. Когда 3I Atlas впервые появился, он был лишь слабым пятнышком света, еще одним молчаливым странником в черной бездне между звездами. Но то, что начиналось как научное любопытство, превратилось в нечто гораздо большее, в историю, которая изменила взгляд человечества на Вселенную и, возможно, на самого себя. Пережив огненную встречу с Солнцем, встречу, которая должна была уничтожить любой известный объект, 3I Atlas снова удаляется в холодные глубины межзвездного пространства, медленно угасая. Но даже покидая наше небо, он оставляет после себя наследие. Данные, которые он нам подарил, кривые блеска, показания плазмы, спектральные отпечатки, будут занимать ученых десятилетиями. Однако за пределами науки есть нечто более глубокое. Вопрос, который не желает исчезать: что же это было на самом деле? Естественный осколок из другой звездной системы. Посланец физики, выживший в космическом хаосе, несущий историю миров, которых нам никогда не увидеть. Или что-то иное, то, что выдержало ярость Солнца, потому что было предназначено для этого, потому что было создано вечным, чтобы наблюдать, чтобы учиться. Ни один ответ не кажется полным. Каждая возможность одновременно восхитительна и пугающа. Если это было естественно, значит, Вселенная намного страннее, чем позволяют наши уравнения, место, где материя может самоорганизовываться способами, которых мы до сих пор не понимаем, где стойкость вписана в саму ткань творения. Но если это было неестественно, если его совершенство, контроль и выносливость — подписи чего-то замысла, то 3I Atlas никогда не был случайностью. Это было представление, и эта мысль не отпускает. Возможно, впервые это не мы открывали Вселенную. Возможно, Вселенная открывала нас. В конечном счете неважно, был ли 3I Atlas кометой, семенем погибшего мира или машиной, созданной руками, которых нам никогда не пожать. Важно то, что он уже сделал. Он объединил народы, бросил вызов науке и вновь разжег древнейший инстинкт человечества — способность удивляться. Потому что именно удивление уводит нас дальше страха. Именно оно превращает данные в открытие, а открытие
в смысл. Пока Джус, Уэбб и другие обсерватории продолжают ловить угасающий сигнал 3I Atlas, одна истина становится очевидной. Космос не молчит. Он говорит на своем языке, языком света, гравитации и загадок, которые оставляет после себя. И если мы чему-то научились у этого межзвездного гостя, то тому, что Вселенная не пуста. Она полна сообщений, ждущих умов, достаточно смелых, чтобы их услышать. Поэтому, когда зеленое свечение 3I Atlas окончательно растворяется в темноте за орбитой Юпитера, мы остаемся не с ответами, а с целью, напоминанием, что каждая преследуемая нами тайна приближает нас к пониманию, кто мы такие и насколько малы мы в Вселенной, у которой все еще есть секреты, которые она хочет нам поведать. Потому что 3I Atlas не просто посетил нашу Солнечную систему. Он напомнил нам, что мы — часть чего-то бесконечно большего, чем мы когда-либо могли себе представить.